Всем привет, ребята! И сегодня у нас очередная распаковочка. Сегодня будем распаковывать велосипедный электронный звонок. Так, пришла посылочка. Шла посылочка довольно быстро. Примерно за 25 дней она дошла. Так, давайте посмотрим, что это за звоночек. Ага, просто положен без пакета, без ничего. Вот такой вот звонок. Так, давайте его. Звонок работает от 2 батареек. Так, сейчас мы посмотрим. Открутим винт. Так. Поставим батареечки наши. Так. Сейчас мы проверим. Ух ты, как работает. Так, сейчас мы закрутим этот винт. Так, вот мы зажали его хорошенько. Так, вот такой вот звоночек. Сейчас проверим, как он работает. Вот эта кнопочка. Как видим, звук довольно громкий. Вот, звонок имеет скобу, хомут для крепления на руль. Вот такой вот размер у него. Сам звонок стоит примерно $2. Ссылочка будет в описании под этим видео на продавца. Вот. Продавец проверенный. Качество товара, качество пластика довольно неплохое. Вот. На днях я его установлю на свой велосипед. Ну, а дальше уже будем тестировать его непосредственно в таких дорожных условиях. Вот, собственно говоря, вот такой у нас получился обзор велосипедного электронного звоночка. Если вам понравилось это видео, ставим лайк. Если вы новый зритель, подписывайтесь на мой канал и посмотрите предыдущие мои выпуски. Что, всем пока-пока!